Я житель города Днепропетровска, позывной Маугли. С весны 2014 года участвовал в митингах, где познакомился с активистами пророссийских общественных организаций. Примерно в феврале 2015 года мне позвонил один из таких активистов, сообщил, что находится на Донбассе, и сказал, что российские кураторы готовы платить деньги за проведение подрывной деятельности в городе Днепропетровске. Предложил мне собрать группу таких же пророссийски настроенных людей, готовых участвовать в, в подобных акциях. Я начал собирать группу, но сделать ничего не успели, так как были задержаны сотрудниками СБУ.